снова. Сегодня будем смотреть фильм какой-то. Я его вообще не смотрел, только до 5 минут и все. Вот с этих 5 минут мы и начнем. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пить? Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Что Я вообще? вчера и Добыть. правду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Узнает его. Ладно, Мне ладно. интересно, он знает, Забыли. где он живет? Верите, нет? есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? И жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, 24. этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Хотя, да. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Нихуя. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Там еще и кузнеца. Яблоки. Тема-то я буду блюрить. А Потому что это не культурно. где жители? Будет. Ну как бы я буду блюрить. Как все остальные блогеры там. Почему никого нет? Погоди. Это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Уже они все сдохли. Кто знает. Тут никого. У тебя кузница там есть, придурок. Не видишь кузницу, вот она. Погодите, я хочу спросить у Верите. Что ты хочешь у него спросить? Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Нет. Но что? Кто-то был очень голоден. Кто? А, я догадываюсь, кто. Я много тиктоков смотрел про этого чувака. Ну, не очень много, но... Говорит, здесь скримеры разные, но мне пофигу. Пофигу. Что мы видели сущность первой серии? Только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Вначале. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух. Я на вершине горы. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. А где ты был оригинально? Отлично, я закончил смотровую площадку. Она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна. Оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди.
Подожди, что? Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите, мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Угу. Классно. Если будет здесь никаких скримеров сейчас, потому что я боюсь. Здравствуйте, Обосраться. девушка. Только это, пожалуйста. Блин, Почему так мало? Я даже... все пропустили мы. Как говорится. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. У тебя есть Знаешь, вкус? когда я просто запомнила. Вот он. Вот его дом. Кто он, блин, я испугался. Думал, там кто-то. Видишь? Это он. Если видишь. Вот ты, мой дорогой зритель, подпишись, пожалуйста, на канал. Да, это немножечко внимания. Подпишись на канал и поставь лайк. Для меня это мотивация, возможность снимать новые ролики. Будет мотивация снимать новые ролики. И ставьте... Простите, что очень долго не выходил на связь. Ну и все такое. Все, погнали уже дальше смотреть. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Как испугался. Что-то случится через 3 дня. Что? Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Да. Пиз. О, я могу это остановить? Да, пиз. Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Three days left. Что за 3 days left? Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Все взял. Тихо. Поехали. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Умно. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Интересно, что будет Убрать через 3 это дня. и... Бу! Бу. Что ты смотришь на меня? Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Нет. Я Вначале видели, как он выглядит? не думаю, что это правда. Я всегда так Кто выглядел. не видел, обязательно посмотрите, Ты как он там постоянно был. повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Ёп. Ты это сделал? Привет? Чувак, он долбой. Ладно, Ах, ну ты верите? скачал этот мод вообще. Тебе хана полная будет. Я не знаю, что Да на происходит, альфа или но на что это? ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? Скотина такая. Я упал с дивана. Боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Реально, какого ху... Но ночь так не звучит. Ты... Я Ты странный. обосрался. Я не знаю, что Трогай. происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены и поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу Для направить в поиска этом пути? направлении, а затем использовать Какой ловушку, нахрен чтобы поиск? они туда упали. Умно. Ладно, я Что скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому Смотри, я какой поставлю сюда и
Смотри, какой умный. Он будет тут, если понадобится. Умно. Умно. Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Чего нахрен? Ты то существо, которое приближается? Ёп. Верите? Блин. Нет. Его пизд. Это ты. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Там первый внутри молоток. Я с тобой Подождите. Подождите. Я покончу с тобой. Перевернутый молоток. Что он тут Я делает? точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Да просто уеб его об стенку и нормально будет. Сдохнет. У него еще такая улыбка. Хорошо, верите. Он Я- хочет закрыть. Думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Да. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Чего нахрен? Я просто... Блин. Блин. О, Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, чего? конечно, знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, Боб. Ты мой. Ага. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Придурок, блин, что за... Бедная курочка. Ой, у меня аж реально все это Судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ну что? А фиг его знает. Напишите в комментариях, если вы меня нет смотрели, камня. что будет вообще через 3 Ладно. дня. Придется развести Ну, костер. до этого момента. Что будет? Завтра. Кто смотрел досмотрел до этого момента? Ночь наступает У слишком него очень быстро. много модов. Тем более это скоро произойдет. Ну все. Но я должен быть в порядке. Угу. Я запер верите, и я на страже. На страже. Ты тоже забор Окей, поставь. у меня есть еда, А, у него он броня. сам дает. блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. Че? Видите, is Чего? near be you cannot Нет, fail asleep. нет. Чего, блин? Не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Чего, блин? О, нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. В порядке, в У меня порядке. есть меч, у меня Живу, есть факел, живу. у меня полный комплект брони. Живу, Все живу. окей. Я просто повышку какую-то пос... Чего, блин? Это музыка верите? Ё! Это что такое? Это не верите. Это не верите. Мой бог! Нет, верите, верите! Боже, уходи, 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 уходи! Нахуй, Что я наделал? Что Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? я ничего не знаю. Блин, я так обосрался. Что ты, что ли, чтоб так делать?
Вот это модик. Самый хороший мод из всех хороших модов. По мнению, самый страшный. По мне. По моему мнению, это самый страшный мод в моей жизни, блин. Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Ну Я да. останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что музыка закончилась, это не значит то, что она ушла. Я не настолько глупый. Блин. Я не пойду проверять эту дверь, ясно? Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что остановилась музыка, это не значит то, что оно ушло. Я не тупой. О мой бог! Пять. Верите? Не убегай! Стой! Что я сделал не так, верите? Заходи. Окей, давай. О, боже, беги! Окно! Кажется, я... Верите, стой! Я ничего не сделал! Его пизду. Пожалуйста! Я обосрался. Верите, что... Верите? Верите? Почему у тебя нет лица? Верите, он идет, пожалуйста! Да просто закройся с ним, что такое. Я вернулся! Я вернулся за тобой, ладно? Я мог убежать дальше, но я не стал! Пожалуйста! Верите? Ебу. Кто чё Ты такое? вернулся ради меня? Да, Мой Да, вернулся, Скриллер, верите? реально, это самый страшный фильм из всех. Самый страшный, кончено. худший из всех Все худших. закончилось. Ой. Молодец. Пошла от моя, мы снова здесь. Так реально испугался. Короче, на этом мы закончим. Я жестко обосрался. Если хотите вторую серию, возможно, я ее завтра сниму, но это не точно. Я не буду снимать таких ужасов. Хочу угорать. Ну, если наберете хотя бы 10 лайков, то сниму продолжение. Всем пока просто. Я спать.